Везде разводные мосты здесь, в Нидерландах. И вот так вот очереди из людей. Я вчера стоял на этом мосту и не знал же этого. Снимаю видео, а мне кто-то свистит. Я поворачиваюсь, а тут начальник шлагбаума мне свистит. Типа, убегай. Сейчас буду разводить. Ну, мост тут не разводится, а он как бы переводится в параллельное состояние с дорогами. Короче, он поворачивается. Вот. То есть он становится перпендикулярно, движение по, по каналу возобновляется, а все люди... А я вот здесь стоял, на середине моста просто снимал, а мне вот этот дедушка кричит и потекает сюда. Сейчас буду мост поворачивать. И солом соло. Автобусные билеты на сайте Рубику.